Ребята, всем привет! Василина в Бастуме вас приветствует. Сегодня я хочу сделать обзор наших апартаментов Orbi City. Ребят, вот так выглядит жилищный комплекс со стороны. Здесь у нас еще делают отделку фасада. Еще нет внутри ресторанного комплекса, нет еще никаких магазинов. Вот это все на первом этаже должно быть, на первых этажах должны быть коммерческие помещения. Море у нас находится буквально вот тут в 3 минутах пешком, если вы будете идти. И вот здесь уже такси вас с аэропорта привезут. Мы заказываем трансфер и иногда встречаем наших гостей сами. Есть у нас такая услуга. Вот так вот выглядит холл апартамента. Orbi City, корпус С. Их несколько корпусов. Сейчас еще новые строятся. Здесь терминал. Вот так выглядит ресепшн. Люди приезжают с собаками здесь часто. И мы тоже приглашаем людей с животными, но берем за это, ну, если вы с собачками приедете, конечно, у нас есть залоговая сумма, которую вы вносите, чтобы не повредили животные и мебель. Здесь 6 лифтов с этой стороны и с двух сторон. Сейчас мы поднимемся с вами на 15 этаж. Реклама идет ресторанов. Панорама ресторан тоже мы рекомендуем нашим гостям, находится тоже здесь недалеко, в шаговой доступности. Все, мы всегда рекомендуем нашим гостям, куда сходить покушать, где отдохнуть, хорошее заведение. В общем, не переживайте, все вам обязательно расскажем. Вот я поднялась на 15 этаж, вот так вот выглядят апартаменты, вот так вот выглядят коридоры. Здесь написано, где ваш номер. И сейчас пройдем в апартаменты. Вот, зашли мы в апартаменты. Здесь у нас находится такой шкаф сразу на входе. Утюг, гладильная доска, все необходимое имеется. Здесь вот дополнительное одеяло, здесь можно повешать вещи. И вот такая вот небольшая кухня сразу в коридоре. У нас здесь индукционная плита. Постоянно у нас подписчики и клиенты спрашивают, что она не работает. Это индукция. Она работает только, когда на нее поставите кастрюльку. Вот кастрюля, вся посуда необходимая тоже есть. Сковородки, кастрюли. Ставите плиту, а потом включаете. Так как здесь магнит, система магнита, поэтому так она без посуды не включится. В целях пожарной безопасности. Конечно же, у нас есть чайник в каждом номере. Здесь вот приборы, да, для фейри, губка для мытья посуды. Кофе, солонки с солью, с перцем, чай, есть микроволновая печь, можете разогреть, и посуда. Эти апартаменты рассчитаны на 3 персоны, потому что здесь большая кровать на 2 персоны, и вот этот вот диванчик, он раскладывается. Сейчас я разложу и покажу, как это будет выглядеть. Здесь тоже на 3 персоны посуда, кружки, тарелки, сахарница, бокалы и рюмки. Здесь тоже в обычных апартаментах, не укомплектованных, как мы укомплектовываем, вот в этом отделении стоит не холодильник, а просто охладитель на 2 баночки из-под пива. Мы здесь все поменяли, сделали здесь полочки. Здесь у нас вся посуда чистенькая. Все, что нужно там вам сварить пельмешки. Терочка маленькая вот такая есть. Ножницы. Охладитель мы отсюда достали, сделали полки. И купили сюда большой холодильник стационарный, куда вы можете летом приехать, когда в отпуск, вы можете и фрукты купить нормально, и арбуз сюда можно положить, и нормальная морозильная камера. Так что вот такие холодильники у нас стоят в каждых апартаментах. Дальше. Здесь у нас тоже вешалку. В других апартаментах, в стандартных в Orbi City, таких вешалок нет. Этот мы тоже сделали для удобства клиентов. Придете, повешаете свои вещи, здесь можете присесть и разуться. Шкафчик для обуви, тоже всю обувь, чтобы она у вас здесь не стояла, не мешалась. Апартаменты небольшие, поэтому вот, чтобы все было убрано. Wi-Fi, конечно же, в каждых апартаментах есть. Wi-Fi бесплатный, если вы снимаете. Все это входит в стоимость. Санузел. Ребят, санузел выглядит вот так. Тоже эта комплектация нестандартная, потому что мы укомплектовываем сами апартаменты, и машинки стиральные здесь не предусмотрены. Это мы сами купили машинку, сами поставили, все тут вырезали специально под машинку, выход сделали.
Вот так выглядит зеркало и душевая кабина. Закрывается вот такими дверками. Унитаз. Здесь тоже есть шкафчики. Вот такое вот зеркало увеличительное. Девочкам часто это необходимо. Здесь титан стоит на 120 литров, по-моему. Нагреватель воды. И здесь тоже полочки. Тапочки. Порошок стиральный. И фен. Конечно же, туалетную бумагу мы оставляем нашим клиентам. Ну и вот сама комната. Здесь маленький столик, 2 кресла. Можете туда поставить к окну. Вот сейчас уже вечер, 6 час. Солнце здесь, очень солнечные апартаменты, потому что солнце, в принципе, весь день. Оно встает из-за гор и вот так вот заходит в море с прекрасным видом. Телевизор. Здесь тоже шкафчики. Мы тоже их сделали сами. Сюда можете убрать там маленькие, если чемодан или сумки, какие-то вещи. Вот таких 2 объемных шкафчика с этой стороны и с той. Здесь тумбочки тоже были обыкновенные, мы сделали с шкафчиками, тоже удобно, все можно сюда сложить, какую-то мелочь. Такие светильники возле кровати, зеркало большое, матрасы очень удобные на матрасник и очень хорошие матрасы, комфортно спать. И в каждых апартаментах у нас есть такие кварцевые обогреватели, потому что зимой, чтобы не отапливаться кондиционером, включаете и буквально там 5 минут и комната нагревается. Поэтому здесь очень тепло и комфортно. Здесь тоже шкафчики, внизу тоже шкафчики. Так вот солнечно. И сейчас я вам покажу балкон и вид. Ну, вот такой вот вид с балкона 15 этажа. Сегодня у нас 7 февраля, плюс 16 градусов. И вот так вот выглядит у нас пляж с ресторанами, бульвар так называемый, где здесь вот все зоны отдыха для вас. Вот как раз выходите направо, чуть-чуть проходите, переходите дорогу, и это вот у нас считается первая береговая линия, потому что на бульваре уже гостиниц как таковых нет. В основном вот за дорогой здесь они располагаются. Апартаменты, гостиницы, вот тоже апартаменты. А это уже жилищные комплексы. Вот здесь мы живем, будете нашими соседями. Вот в этом высоком, длинном, синем доме живем мы. Поэтому все вам расскажем, где поменять деньги. Вот сразу тут выходите, у нас здесь обменник есть. Какие рестораны посетить. Вот все вам расскажем. Куда сходить и что покушать. Где вкусные хинкали, все вам расскажем. Вот такой потрясающий закат. Каждый день будете любоваться такими батунскими потрясающими закатами. Так, здесь на балконе есть 2 кресла, вот таких плетеных, и столик. Здесь тоже можно вечером попить вино или утром чашечку кофе выпить. Посмотрите, какой потрясающий закат. Море сегодня спокойное, вон люди гуляют по берегу. Вот этот у нас ресторан тоже интересный. В общем, вот так вот все выглядит, ребят. И горы, конечно же, вон они виднеются, снежные горы. Вдалеке, видите? Будете любоваться на горы. Ребят, ну вот я расправила кресло. Кресло-кровать. Здесь вполне вместится высокий даже человек. Вот, я думаю, что здесь будет комфортно. И также с детками приезжают сюда молодые пары, и дети здесь тоже прекрасно у нас ночуют. Так что ждем вас в Батуми, ждем вас в наших апартаментах. Будем встречать и все вам обязательно расскажем. Вот видите, ребят, вечер уже, все машины разъехались. Вот у нас в феврале, видите, в шортах ходят люди. И в футболочках. Сегодня очень тепло, плюс 16 градусов. Вот здесь у нас овощи мы покупаем. Тоже возле апартаментов прям находятся такие овощные лавочки. Здесь супермаркет один, с той стороны супермаркет, здесь столовая, здесь у нас кафе, грузинская кухня, тоже все вот в пешей доступности. Ну и, конечно же, на бульваре, там уже рестораны, все для туристов. А здесь такой вот местный колорит наш. Вот уже наша терраса виднеется, поэтому мы тут рядышком прям с вами. Детский садик у нас здесь, школа прям рядышком, вот такой вот райончик.
Так что, если хотите апартаменты, у нас цена за апартаменты рассчитана без завтраков. Но если вы хотите завтрак, мы вам с радостью это организуем. У нас есть партнеры, с которыми мы сотрудничаем. Они сделают вам прекрасный завтрак с доставкой в номер. А так, в основном, у нас гости, в принципе, кушают в разных кафе. Вот здесь у нас белорусское кафе, с той стороны дома украинское кафе. Ну, здесь очень много, где можно позавтракать. Мы вам все расскажем. Здесь у нас разные академии, бокса, всякие для тренировок залы, разные фитнес-центры, потому что в наших апартаментах в Орби, в комплексе, пока еще не благоустроили территорию, поэтому мы вам все расскажем, куда сходить в спа, куда сходить на тренажерах, побегать на беговой дорожке. Это все у нас вот буквально в нашем доме, можем вам показать где. Ждем вас в Батуми, в апартаментах. Вот они, Орби Сити. Да, Вахтанг? Добро пожаловать, сезон уже близок, народ уже бронирует активно на май, на апрель и на летние месяцы. Смотрите, погода у нас какая солнечная, поэтому будете гулять на озере. У нас локация идеальная, все находится в шаговой доступности, поэтому добро пожаловать в наши апартаменты Орби Сити. Ждем вас, ребят. Приезжайте, будем вместе здесь гулять, вокруг озера. Классная погода, прям. Реконструкцию здесь делают. Да, у нас здесь делают реконструкцию аллеи героев, поэтому очень классно. Вот мы сейчас пообедали и идем домой спать, да, Вахтанг? Нет, пока еще рано. Нет, я спать хочу после обеда. Подписывайтесь на канал, шерьте, не забывайте ставить лайки. Шерьте обязательно, обязательно. Обязательно шерьте.